Верим, что не раз встретимся мы с тобой-то, дружок. Но сейчас нам никак. Все проблемы хочу решить я, чтобы потом вернуться свободным. Было, я могу сказать, где я пропадал и куда я уйду. Увидишься ты потом, дружок. А в этом году, пусть говорят, все проблемы душатся швы, сойдутся детали. Все счета платят, все долги нам просят. Удача появится, и пёс говорит. Эффекта помещика 70 в округе. Пусть все кончится сразу, мы все рады здесь будем. Следующий ролик, скажу сразу, будет не совсем скоро. Потому что, увы, времени не особо много. Потом узнаете причину. Постараюсь как-то рассказать ее, но сейчас точно нет. А вот данный ролик выходит, наверное, только благодаря Ютубу. Пока не знаю, когда выйдет следующий ролик, конечно, но... Я планирую, что он хотя бы выйдет не так скоро. Потому что мне надо закрывать свои проблемы. А вот какие проблемы? Я думаю, вы узнаете тоже скоро. Не скажу когда, но скоро. А совсем скоро выйдет кое-какой ролик, который расскажет о том, где я был. Еще скоро вы узнаете, куда же я пропадал. А еще скоро вы узнаете, куда же я пропадал. Также вы скоро узнаете, куда же я пропадал. Также я скоро расскажу, где же я был. И вы узнаете все то, что на самом деле мне тяжело как-то вам об этом говорить. Кстати, уже 13 июня в 15:00 по МСК выйдет ролик, куда же я пропал и что у меня в принципе происходит в жизни. Так что подпишись, чтобы ничего не пропустить важного. Кстати, 13 июня в 15:00 по МСК выйдет ролик про мою пропажу. То где я был в 2024 году, почему он выдался самым худшим, ну и что меня ожидает в будущем. Уверен, что данный ролик заставит вас понять и, в принципе, осознать, почему же мне не было на канале столь долгое время. Так. Ну а чтобы быть в курсе всех новостей, а также знать, когда у меня выходят ролики, или же когда у меня будет стрим, то заходите в мой телеграм-канал. Я там всем буду рад. Вендор, где ты был? Вендор, где ролик про твою пропажу? Эй, йоу, я Вендор. Стоит ли мне говорить, что у меня была пропажа на 3 месяца? У меня была история размером в 1 год. Началось все до создания канала, но давайте по порядку, ведь вы же хотите узнать, что со мной сейчас, что у меня произошло и что со мной будет происходить. У меня сейчас есть работа и учеба, а также бывают проблемы со здоровьем. Зачем вам это знать? Ну так, давайте начнем по порядку. На работе я часто работаю 5-2. Иногда бывает, что 6-1. Бывает, что вообще без выходных. Но что же было до этого? До этого было 2-5. Проблема в моем понимании того, что если я часто на работе, то у меня часто происходила нервотрепка. А сейчас же я отношусь к работе как к своей третьей семье.
Также хочется со всеми пообщаться и поработать. Бывают ссоры, но они есть у всех. Поэтому мне моя работа очень нравится, и уходить я с нее не собираюсь ни при каких обстоятельствах. На учебе же я являюсь замстаростой. Замстаростой в группе, где каждый занимается своим творчеством. Музыкой, фотообработкой и съемкой видеороликов. А в группе, где могут быть днями скандалы, но при этом самые сложные периоды все слаженно работает. И это все происходит в колледже, который, несмотря на свои косяки в администрации и странных правилах, но при этом не ограничивающие нас в чем-то действительно сложном. У меня там действительно несколько лет были проблемы с одногруппниками, но сейчас я понимаю, что я могу дать то, что от меня ждут. Я не дам собой пользоваться, но при этом в каких-то действительно понятных мне проблемах я действительно не откажу. Честно, я рад тому, что я пришел именно в этот колледж. Также я нашел ту, которая меня может поддержать в трудную минуту. И не даст в обиду, если я прав. Однако, к сожалению, я и так до сих пор и не признался в моем отношении к ней. Ладно, я могу продолжать довольно долго. А давайте копнем прошлое. В прошлое, в котором я был более нервным и раздражительным, а также наивным лошарой, которым могли воспользоваться все. Но давайте сначала вспомним тех, у кого так же, как и у меня, были проблемы в 2024 году. Затронул я лишь тех, кто снимал или снимает ролики на Real World. Но перед этим я расскажу вам об этом сервере. Искал сервер, где можно бесплатно зайти. Искал сервер, где можно играть на нескольких режимах. Искал сервер, где снимают блогеры про Майнкрафт. Ты нашел нужного человека, ведь я уже несколько лет играю на самом лучшем гриферском сервере Real World. В нем можно поиграть как на обычных режимах, так и на анархии. А самое, что интересное, есть 100 игроков, где ты можешь попасть на стрим любимых ютуберов, таких как Нел, Незер, Руда, Домер, Зенни и Беф. Главное, там прошел глобальный летний вайб 31 мая, где ты сможешь пройти новый паркур, выполнить испытание Тум-Тум Сакура или Капучино Балерина. И не забывай, что он абсолютно бесплатный. Так чего ты ждешь? Заходи и играй со своими ютуберами, выполняй испытания. Играй с другими игроками, а еще ты можешь зайти на сервер с моего IP-адреса vendor.realworld.ru. Заходи, сервер тебя уже ждет. А ссылка на сервер будет где? Конечно же, на экране, в описании и на шапке моего профиля. Так вот, у кого же тоже был 2024 год худшим? Тут стоит подумать. Начну я, пожалуй, с создателя сервера Домера и его брата Зенни, у которых были проблемы со здоровьем. Вдаваться в подробности не буду, ведь на экране уже видны эти ролики. Кто же дальше? А дальше Клаус, который в принципе пропал с YouTube. А вот похожие со мной ситуации были у Нелла с Рудой, у которых были проблемы с финансами. Перейдем же теперь ко мне. Моя история началась с 2024 года. В том же месяце, кстати, я выпустил свой первый ролик на свой канал. У меня было 2 работы и учеба. Я тогда был наивным и более раздражительным. Мне нужно было переехать, и тогда я понимал, что вообще не успею к этому времени заработать. Что же я придумал? Моим решением было оформить кредитную карту. В одном банке мне сумму не одобрили, поэтому я взял вторую кредитную карту в другом банке. Как же вы думаете, переехал ли я? Нет, поскольку все пошло на другие расходы. Но до июня были пустяки. Начало июня я тогда хотел погулять по городу. И хотел погулять по всем станциям метро. Но я же родился в этом городе. Должен все знать, по идее. Это сыграло со мной злую шутку. Ведь на одной из этих станций метро я встретился с мошенником, которому нужно было ехать на 3 буквы. Однако денег у него не было. Обещал вернуть. Дни шли. Я ждал, но не возвращал. Позднее он с меня стал требовать больше денег. В общей сложности я ему отдал 60 тысяч. Увы, но лишь в августе от одного человека я узнал, что это был мошенник. Второй раз был также в июне, где я решил пройтись до дома от другой станции метро. Там меня встретили 2 человека и попросили денег на питание. Питание было дорогим, 15 тысяч. Мне отдали только 2 тысячи.
Это было плохим знаком. В третий раз я шел с медосмотра в июле. Что же произошло? Правильно, я опять попался на ловушку мошенника, которому нужно было забрать машину за штраф стоянки. 2000 штраф. Много времени прошло, но в декабре мне звонил этот человек и просил встретиться. Я к этому времени уже изменился и решил отказать ему. Да, деньги он мог вернуть, но меня насторожило то, что он просил со мной встретиться в торговом центре. Я бросил трубку. Жалею ли я, что я не взял у него тогда эти деньги? Нет, ни капли, ведь это было и рискованно. Жалею ли я, что я был наивен и отдал мошенникам 80 тысяч? Да, полностью. В сентябре пострадал морально не только я, но и мои родные, с которыми я не общался в силу своей вины. Виноват ли я в этом? Да, полностью, ведь я их подставил. Как бы странно ни звучало, но я действительно изменился в лучшую версию себя. На работе я начал брать смены по 10 часов и стараться выходить как попросят. Также я завел среди себя друзей, которые рады со мной иной раз пообщаться. Я изменился полностью. Хотя и началось это все с кредита, но остаюсь я в основном только по одной причине. Мне нравится мой коллектив. С каждым из них я могу пообщаться на разные темы. И хочу сказать спасибо всем. Если вы смотрите этот ролик, вам пламенный привет от меня. На учебе я также теперь иногда стараюсь уладить споры. Да, раньше я хотел уйти из колледжа, но теперь я понимаю, что каждый из нас должен уважать друг друга. Да, есть люди, у которых каждая тема новая спора, но мне все равно на них. Ведь я общаюсь с теми, с кем мне интересно. И кому я доверяю. Так вот, в сентябре я пропал на 3 месяца, потому что менял себя изнутри. Я приходил на работу в измотанном состоянии, уходил скорее в отличном настроении. И каждый раз я себе напоминаю, что есть всегда способы выкрутиться из самой худшей жопы. И за это время я понял одну поговорку. Если жизнь дает тебе лимон, сделай из нее лимонад. В ноябре мне пришлось еще в травмпункт ехать, поскольку он наткнулся на неадекватного человека, который явно пересмотрел слово пацана. Мне прилетело головой в бровь. Дальше я уехал в больницу. Что же стала делать с моим заявлением полиция? Скорее всего, они мое заявление просто вытянули. И звонков нет, так и не поступало. В декабре я столкнулся с изоляцией от работы и учебы, ведь у меня была пневмония. Этим временем, кстати, я воспользовался, чтобы снять для вас 3 ролика. В январе у меня был перенесен на ногах бронхит, а в феврале еще и ОРВИ. Зато март был богат на ролики, но тем же самым худшим для меня я получил пустую практику и накрутку на мой канал. Благо, накрутка была быстро найдена, а мой канал так и не заблокировали, чего я боялся больше всего. Апрель для меня был отдыхом от накрутки. А вот в мае я умудрился потерять ключи и карт-холдер, а также еще 2 раза заболеть. В июне все же стало налаживаться. Я нашел ключи, начал выкладывать ролики на канал, а самое главное, решил проблемы с учебой. Но в военкомат мне все же нужно было ехать. И я узнал, что мне придется еще раз ехать уже в понедельник. То есть 16 числа еще раз в военкомат, так как терапевт был на больничном. Я прошел всех, кроме него. И про годность я вообще не узнал, вот, от слова совсем. Плюс мне еще надо сдавать анализы. Там несколько анализов, которые мне действительно необходимо было сдать. Однако остается один нерешенный вопрос. Что же меня ждет? А ждет меня военкомат. Смена паспорта, ну и переезд. Мне уже 20 лет. О да, я потихоньку старею. Также хочу задать вопрос вам. А как у вас был проведен 2024 год? Расскажите в комментариях. Ну, а с вами был, как всегда, я, Лендар. И до новых встреч. Не забывайте смотреть ролик слева и справа. И всем пока.